Нужно поскорее найти выход. Твою же... Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Ну, вроде все на месте. Нога! Что за черт? А? Так, погоди-ка. Нет. Что за шум? Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату.
за шум? Вроде все на месте. Твою же. Что за шум? Ну, вроде все на месте. Твою же. Ты что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. В связи со сложившимися обстоятельствами,
Мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. А какого черта ты творишь? Нужно вернуться, сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то